Итак, клиент принес блок питания. По его заявлениям он свистит, гудит, не справляется с заявленными характеристиками. Принесли непосредственно блок питания, естественно, ГМ-1650 с серийным номером, минутку, с серийным номером 141. Вот он шумит, вот шумит. Давайте послушаем его. Ну, идеально, вообще никакого звука, ничего. Теперь давайте посмотрим, что у нас здесь. Ну, здесь, в принципе, никто не поймет, что. Здесь тоже никто не поймет, что. Вот здесь уже лучше видно, да? 1660 реальных ватт. Вопрос. Что делать с клиентом? Лишать гарантии? Не лишать гарантии? Ведь если он его нагружает на 1800 ватт, с чего он должен работать-то? Конечно, он будет свистеть, может и сдохнет. Нафига давать гарантию на такой блок питания? Поэтому будем решать с клиентом завтра.